тур. И у нас снова шахматист из Ирана Арман Хакими, международный мастер. У меня соперники плотные. Сегодня соперники плотные. Такая тяжелая у нас игра с черными. Сегодня. Тяжелая. Задумался. Арман Хакими. Шел я вперед. У меня была, по-моему, где-то такая партия. А он бьет. Он бьет. Какой пешкой бить? Пробую вот это и не знаю. Рыхлая позиция. Как всегда. Как всегда, рыхлая позиция. И он пытается меня здесь как-то напугать. Напугать. Пытается меня здесь напугать. На Е6 лезет, да? Подозрительная игра за черных. Подозрительная, да. Рыхловато все, рыхловато. Три, наверное, просто. Конь d5 и b4 какой-нибудь. Рыхловато. Ну, что делать? Иначе какой-то Возилова, а это я... Он напал на слона. Дергает все время. Может быть, конь d5? Попробую конь d5. Или у него есть какая-то жертва. Наш 7 мощная. Но у меня ладья еще может по шестой как-то подключиться. Повис конь, а он вводит.
Он уводит. Грозит А3. А, я могу, конечно, F4 перевести. Давайте тогда коня на F4. Вот так вот. Это уже веселее как-то. Можно конь D3. Или ладья G6. Давайте ладью на G6. Это уже другой. Конь сюда есть ход. Давайте теперь конь D3. Подбрасываем дровишек в огонь. А если шах, он бьет и взять на F3. Или там ферзь Е2. Ферзь Е2 какой-то ход. Может быть, слон b7. Блин, глаза разбегаются. Глаза разбегаются. Попробуй вот так как-то пока убрать слона. Нет, что-то недоволен этим ходом. А можно было слон G5. Слон G5! Слон G5 же ты, идиот! Давайте слон G5. Грозит шах. Можно, в принципе, просто пока пешку отожрать. А нет, он ударит на c5. Он ударит на c5, это не очень хорошо. Можно c4. А нет, на d4 висит. А если ударил на b2? Может быть, h5 пешку h погнать? И там у меня на d4 повиснет. Или все-таки шах? Ладно, шах. Поровну по времени. Последняя игра. Месси где? Бью. Восьмой ряд хромает, хромает восьмой ряд. Ух ты! Шаг сюда. Можно шаджок. Или слон Е3. Попробую слон Е3. Блин, ну и позиция, ну и позиция. Что это было? Он зевает? Не может быть! Просто вот так? На ровном месте? Что он думал, что я зевнул двойной удар? Похоже, это конец. Победа! Мы берем 7 очков. Может быть, нам ветеранский приз дадут. Для сеньоров. Правда, мне тут еще не дали. Я там какие-то бумаги заполнил.
Непонятно какие. Непонятно как. Победа. 7 очков. В принципе, неплохой результат. Ниман выигрывает у Бортника. Фабиана продувает. А, нет, выигрывает у Марка Материя. Арсений Нестеров против Дмитрий Андрейкин. Вау, какой шлепинг. И Дмитрий Андрейкин выигрывает у Арсения Нестерова. Мы 61-е. Неплохой результат. Первое место Иригаиси, второе место Хикару. Третье место Дмитрий Андрей. А, 51-е мы. Или 64-е. Тайбрейк скор. Не помню, какие мы. 51-е. 51-е мы. Ну, почти зацепились за 50-ку. Может быть, попали в ветеранский приз. Старый конь борозды не портит. Ладно.